нажимаем play. Тут все на английском. Раньше было. Языка не было, и субтитров тоже. Контент. О, тоски. Наверное, это вот ключик. Так, кусочки. Так. И вот. Это как беседа была вдруг. И что же? Она не паприка, тут было 30. Возможно, включение. Я только раньше не было. Вот параллельно. Вот. Другое имя тоже. Я закину играю. Я вот именно только играю. Если я добавлю киберу 6. Старый код.
опасно произошло. Здесь What was that noise? A parted lean sea. О, вот кусачки, как их не заметить. О, часть. What was that noise? Well, everything seems to be in order.
вроде как только. О, тут выход. Ого. Да прошел за 5 секунд. Ой, за 5 секунд это ж 26 дней. Всем пока, ребята, вот такая была первая версия. Всем пока.